А вы пробовали тофу? Я вот ни разу не пробовала сегодня. Первый раз попробую и хочу вам сказать, что мне вообще не понравилось. Такой достаточно очень пресный вкус. Решила использовать с салатом, добавила туда рукколу, но думаю, что надо все-таки еще добавить каких-нибудь фруктиков и овощей, чтобы как-то перебивал вкус. Вот. А вы любите вообще тофу? Напишите в комментарии и не забудьте подписаться.